Затопи камин. Что-то холодно. За окном зима, на дворе метель. От огня теплей станет снова нам. Мы вдвоем помолчим, вспомним старых друзей, вспомним встречи по праздникам шумные, вспомним песни о дивных краях. Как-то странно мы все разминулись вдруг, и у каждого жизнь своя. Раньше общие беды и радости, а теперь каждый сам по себе спешит. Это вовсе не признаки старости, а скорее болезнь души. За окном разыгралась вьюга. Мы с тобою сидим и молчим. Раньше грелись теплом друг друга, а теперь разжигаем камин. Эта песня написана достаточно давно. У этой песни есть своя история, как есть своя история у каждого из нас, как есть своя история у всего на свете. Есть своя история у этой программы, которую мы начинаем. Есть своя история у этой гитары. Есть своя история у меня, и есть своя история у тебя. Неважно, кто ты, неважно, сколько тебе лет. Важно, что и ты, и я, мы люди, которые живем на этой замечательной планете. И иногда нам очень хочется посидеть у камина и быть просто откровенным. Не одевать никаких масок, не пытаться притворяться, а просто быть собой и поразмышлять о том, что в жизни действительно является важным. В жизни много важных вещей. И одна из самых главных – это наша способность мыслить. Человек – мыслящее существо. И от того, как мы мыслим, в принципе, зависит наша жизнь. С одной стороны, все люди одинаковы. У нас есть тело, у нас есть голова, у нас есть желание, у нас есть стремление. Все мы куда-то спешим, чего-то хотим. И в то же время все мы мыслим по-разному. Мне вспоминается одна история про человека, которого решили поднять со дна жизни, привести в порядок и дать ему, новый шанс, новую возможность. Этот человек, он был бездомный. И вот нашелся кто-то, кто решил из этого бездомного сделать человека преуспевающего. Нашего героя, бездомного героя, нашли на улице, хорошенечко его помыли, попарили, взяли лучших стилистов, парикмахеров, подобрали ему лучший костюм, в общем, сделали из него потрясающе, совершенно неузнаваемого человека. Много людей собралось для того, чтобы посмотреть, во что превратился, как преобразился бывший бездомный. Интересно, что этому бездомному решили дать денег и пригласили на следующий день на работу к 10 часам в офис. Знаете, что произошло? Бездомный человек на работу не пришел. И тот, кто проводил этот эксперимент, обнаружил нашего героя пьяным, грязным, снова на обочине жизни. Ему только удалось внешне облагородить этого человека, отмыть. Но каким образом можно отмыться человеку изнутри? Образ мысли – вот что в итоге определяет нашу жизнь и наше состояние.
И наоборот, возьмите человека преуспевающего, изваляйте его в грязи, оденьте в рубище и дайте ему шанс. Этот человек снова начнет мыслить, как человек преуспевающий. Он будет искать любую возможность и, в конце концов, окажется на том месте, с которого вы его забрали. Будда говорил, человек есть то, что он мыслит. Но нас никогда не учили этому. Нас не учили правильно мыслить. Наши мысли рождают наши эмоции. А человек – существо эмоциональное. Человек в итоге попадает под влияние собственных эмоций. Если он не умеет ими управлять, в таком случае эмоции управляют человеком. С моей точки зрения, происходит эволюция нашего сознания. Мы каждый раз, получая жизненный опыт, начинаем возвращаться к тому, чтобы что-то переосмыслить. И снова в корне лежит слово «мысль». И когда-то была написана еще одна песня, которую мне хотелось бы тебе исполнить. Прежде чем я понял, куда мне идти, я был сломанным деревом. Прежде чем я понял, что мне петь, я был лодкой на отмели. В одном из снов, а сны реальны, как и жизнь, и я падал со скалы и разбивался на частицы, но мир не исчезал, а я, расставшись с телом, понимал, что суждено мне на земле опять родиться. Чтоб истину понять, я должен умирать и появляться вновь, мечтать, страдать и постигать великую любовь. Всему на свете цену знать, преодолеть смертельный страх, суметь раба в себе распять и с Богом быть в ладах. В одном из снов, а сны реальны, как и жизнь, я звездным небом был, вселенскою частицей я видел человечество над пропастью во лжи и знал, что каждому из нас необходимо в небо устремиться. Чтоб истину понять, должны мы умирать и появляться вновь, мечтать, страдать и постигать великую любовь. Всему на свете цену знать, преодолеть смертельный страх, суметь рабов в себе распять и с Богом быть в ладах. Должны мы научиться ждать и никого не осуждать. Должны самих себя понять и жизнь как музыку читать, стремиться к мудрой простоте и доброте, и красоте, и путь земной окончить во Христе. Мне кажется, что все мы движемся, развиваемся, это эволюция. Мы стремимся к тому уровню, к сознанию Христа. И здесь тоже очень важно понимать, нам не нужны религиозные споры. Вообще в спорах не рождается истина. Скорее всего, в спорах что-то умирает. Дело в том, что по пути своего развития мы проходим совершенно различные состояния, в том числе и состояние страдания. Но в Библии сказано: блаженны страдания, ибо ими мы растем. И с моей точки зрения важно научиться принимать жизнь, полюбить жизнь, не осуждать ее, а принимать такой, какая она есть. И вот тогда ты начинаешь испытывать удивительное чувство радости и гармонии, и любви ко всему сущему. И ты начинаешь любить и принимать себя. Когда-то я написал
Четверостишее, потом это стихотворение, его можно услышать, оно теперь имеет еще и музыкальную основу. Четверостишее звучит так. Причем я его написал достаточно давно, около 20 лет назад. Тот, кто рисует облаками по небу, знает больше, чем знаем мы. Тот, кто рисует облаками по небу, понимает значение тьмы. Тот, кто рисует облаками по небу, знает многое наперед. Каждый из нас – это нота в аккорде. Пусть будет меньше фальшивых нот. Это было написано 20 лет назад. И вот за эти годы, которые были прожиты, и за которые много было переосмыслено, переосмыслилась и последняя строчка этого стихотворения. Я думаю, ты почувствуешь разницу. Она заметна, хотя в ней изменилась только последняя строчка. Тот, кто рисует облаками по небу, знает больше, чем знаем мы. Тот, кто рисует облаками по небу, понимает значение тьмы. Тот, кто рисует облаками по небу, знает многое наперед. Каждый из нас – это нота в аккорде. И не бывает фальшивых нот. Очень важно любить жизнь. Очень важно ее принимать. Потому что по сути своей, где-то на глубинном уровне, все то, что происходит с нами в жизни, мы выбираем сами. Горит огонь, у камина тепло. И мне хочется, чтобы ты ощутил тепло внутри себя. И это тепло, тепло своей души, ты бы мог передать другим людям. Потому что мы все нуждаемся в любви, заботе, понимании. По сути, нам нечего делить. По сути, мы все представляем из себя одно целое. И если мы будем это понимать, если мы будем видеть себя как единое целое, мы никогда не будем друг другу причинять боли и вреда. Я искренне желаю тебе как можно дольше сохранить тепло этого огня. И до новой встречи!